Держать нож в правой руке, а вилку в левой. Казалось бы, кто этого не знает? На самом же деле правил этикета существует очень много. Все они составляют культуру поведения человека, а обучаться ей нужно с самого детства. Нож мы держим в какой руке? Правой, а ложку, вилку левой. Правильно, очень аккуратно. Как лучше будет, покажи мне. Вот так, да? Так, вот и вот это держим. Чем дальше вы держите, основанием кончика, тем лучше. Поведение за столом, будь то обед дома, в кафе или в школьной столовой, сразу дает представление о человеке. Но сначала небольшой экскурс в истории о трактирах Коврова. Во времена, например, Петра I правила поведения за столом сильно отличались от сегодняшних и кажутся нам смешными. Утирай губ рукой, не облизывай перстов и не грызи костей. Интересно, что в обычном трактире 19 века обед стоил 150 рублей, то есть почти так же, как и сейчас. Дети сами рассказывали интересные факты, связанные с правилами этикета и их историей. Я рассказывала про историю столовых приборов. Больше всего мне понравилось, что изначально тарелки были не круглыми, а квадратными. Меня это очень удивило. Ребята слушали внимательно и с удовольствием отвечали на вопросы. Занятие получилось интерактивным и полезным, ведь быть вежливым и культурным должно быть модно и актуально всегда. Елизавета Золотова, Александр Ульянов. Новости «Наш регион», 33.